Пожар в Ялте над Васильевкой. Лес горит. Пожарный вертолет. А это они уже третью доедают. Дымом затянуло на Петре все. Так я же говорю, с той стороны, мы через Айпетри ехали. С той стороны, думаю, вот воняет горелой листвой, блин. Оно вон оно оказывается. Оно, вон, смотри, все плато в дыму, блин, потащило.